чего это нам надо? Да потому что ключица и лопатка выносят вот это плечо подальше от грудной клетки, и мы можем с вами рукой махать, как заблагорассудится. Лошадь может только вперед-назад. У нее это не работает. А мы можем так. Вот для этого нам нужна ключица. А почему эта ключица появилась? Да потому что мы с вами брахиаторы. Это не ругательное слово, это может быть даже комплимент. Брахиация – это способ передвижения, когда мы на руках, раскачиваясь на одной лиане, перепрыгиваем на другую. Вот как обезьяны прыгают, да, наши предки. Брахиация называется. Причем прыжки могут быть колоссального размера. И вот когда мы ребенка маленького берем, младенца, он еще ходить не может, мы его руками там крутим, вертим, он все это терпит и будет терпеть. Его организм приспособлен для этого. Мы с вами брахиаторы. Это тоже брахиатор. Он по веткам не прыгает. Но кошка лазит по деревьям. И у кошки есть ключицы. А вот собака не лазит по деревьям, у нее ключиц уже нет. А лошади нужно только вытягивать вперед конечности. И поэтому, чтобы ничто не мешало ей это делать, ключиц у нее нет. Когда мы говорим лошадь, мы говорим грациозное животное. Когда неуклюжее животное, мы говорим корова. Почему? По устройству они ведь похожи. Здесь важно эволюция, опять же, откуда произошло. Лошадь родилась в степи, на ровной поверхности, на одном пальчике она скачет, а корова на более тонких вещах, она парнокопытная. То есть, когда она ставит на поверхность, копыта расходятся, и она уже не проваливается на более тонкую поверхность. Поэтому все парнокопытные могут ходить там, где лошади уже тяжело ходить. Но самое главное, природа или Господь Бог решил, лошадь у нас узкоспециализирована, она заточена исключительно на бег. Это ее основное оружие и средство спасения. Всем парнокопытным она дала рога. Олени, лоси, жирафы, коровы, все имеют рога. Ребята, вы далеко не бегаете, защищайтесь как можете.